Всем привет! Вот захотел показать, на что мой станочек способен с 5,5 киловатт от сети, однофазной сети, то есть 220. Это первый раз я так посмотрел видео Игоря Негоды, как он точил на 1А616 на своем. И вот захотел попробовать у себя. То есть 10 миллиметров за проход. Вот. Я начал пробовать. Сейчас в принципе и покажу. Обороты 250. Подача у меня стоит 0,15. Ну вот, в принципе, так. Сейчас мы сделаем. Сейчас оборотики побольше. Сейчас 2 миллиметра за проход на 710 оборотов. Сейчас попробуем 3. Миллиметра. Ну, в общем, вот так вот. Все, всем спасибо. Всем пока.